ветер. Чуть листьев коснется он нежной рукою, прибрежные камни погладит волною ветер. На водах спокойных чуть складки натянет, в иголках сосновых он прятаться станет. Ветер. Вдруг с места сорвется, как будто ребенок, помчит по верхушкам испуганных елок. Ветер. Порыв затянулся, натянет, как луки прибрежных деревьев он тонкие руки. Ветер. Тяжелые, темные, мрачные тучи пригонит своей рукою могучий. Ветер. Рывок за рывком и порыв за порывом, и в кронах деревьев взывает надрывно. Ветер. Волнами кипучими воды покроет, и воет, и стонет, и страху нагонит. Ветер. О, сколько в нем ярости, мощи и силы! Он властный, безжалостный, неукротимый ветер! И вот чуть спокойнее стал он уставший, как вождь исполин, всех врагов разметавший. Ветер! Уже прекращают деревья качаться, под натиском гнуться, трещать, ломаться. Ветер! Природа усталая, как после боя, опять наполняется прежним покоем. Ветер. Он сам, утомившись от импульсов диких, укрылся в багульнике, зарослях тихих. Ветер. Он Божий слуга, он простой исполнитель, и воли Всевышнего он устроитель. Ветер. Покой, тишина, на воде блики солнца. Он спит, но недолго, он скоро проснется. Ветер.